One, two, three. Павильон Всемирного партнера игр в центре главных спортивных событий. Кока-кола парк в движении открылся в Сочи 8 февраля в Олимпийском парке. В торжественной церемонии приняли участие Мухтар Кент, президент и председатель Совета директоров за кока cola Кампани, Дмитрий Казак, заместитель председателя правительства России, ответственный за проведение Олимпийских зимних игр, глава Сочи 2014 Дмитрий Чернышенко, а также президенты Российского и Международного Олимпийских комитетов Александр Жуков и Томас Бах. Кока-кола about... – старейший и верный партнер Олимпийского движения. И для нас большая честь сотрудничать с компанией, которая поддерживает олимпийские ценности. Мобильный парк, состоящий из двух частей, с самого старта Олимпийских игр радушно принимает гостей. В зоне «Мир Кока-Кола» в миниатюре посетители могут познакомиться с историей бренда в России и мире, а также узнать о том, как тесно связаны Кока-Кола, спорт и активный образ жизни компанию coca за поддержку Олимпийского движения, за поддержку массового спорта. Пожелать вам огромных успехов и в вашей благотворительной деятельности, и в вашей деятельности по производству всемирно известного напитка. Во второй части парка посетители смогли принять участие в спортивных интерактивных играх. Благодаря впечатляющей территории в 600 квадратных метров за время своей работы в парке побывало около 60 тысяч гостей. To see what can happen. Более чем 85 лет Кока-Кола утоляет жажду болельщиков, чествует спортсменов и поддерживает олимпийское движение, которое несет в мир силу добра. За это время мы стали частью многих олимпийских сообществ. С помощью кампании в движении мы надеемся привнести позитивные изменения в жизни многих людей и их семей. Не только в Сочи, но и по всей России в течение следующих четырех лет. После Олимпийских и Паралимпийских игр Кока-Кола, парк в движении отправится в масштабное путешествие по России, чтобы подарить праздник жителям крупнейших городов страны. Яна Хулишова, Вечерний Сочи.